Они все сейчас говорят, это власть, они не то сделали, все было неправильно, у нас сейчас плохо в стране. Так это плохо из-за этих вот э, рассказчиков нынешних. Те, которые два года подряд принимали решения, голосовали за передачу ВВП международным кредиторам, которые э, назначали на должность людей типа Гонтаревых, которые развалили банковскую финансовую систему страны. Эти же люди, которые сейчас пытаются спрыгнуть с лодки. Они довели страну до этого состояния. Именно они. Кто не давал им возможности два года делать так, как нужно было делать? Многие понимают, что перевыборы будут. Здорово, что эти перевыборы, на мой взгляд, дадут возможность прийти к власти более прогрессивным, нормальным и умеющим делать свое дело людям. Любят сейчас употреблять это слово технократы. Ростислав, я не знаю, технократы это будут, не технократы, чиновники в хорошем смысле этого слова. Пусть лучше, на мой взгляд, лучше подобные будут люди загружать в систему систему власти, чем болтуны и популисты. Здесь ответ очень простой. Именно, именно так. Чем, должны быть перевыборы. Страна этого хочет. Страна не воспринимает этот кабинет министров. Страна не знает уже, кто такой народный фронт. Ну, не секрет же, да, у них не просто нулевые рейтинги, у них минусовые рейтинги. А эти люди пытаются диктовать политические условия, политическую волю всей стране. Они формируют на сегодня внутреннюю политику. Это же абсурд. И от этого абсурда нужно как можно быстрее и избавляться. То, что правительство Яценюка олицетворяет за последнее время сам самое страшное, самое плохое, самое непрофессиональное и бездушное правительство, я думаю, в этом сомнении ни у кого нет. Они вызывают, простите, бегающий эффект на себя от, от всей страны. А что касается замены шила на мыло, ну, на мой взгляд, должна быть перезагружена не только система правительства, а и система власти. Законодательное собрание, наше, наш парламент должен быть перезагружен. Тогда будут приниматься разумные законы. Касательно персонажа, который сейчас лоббируется блоком Петра Порошенко, это ныне Нынешний спикер, спикер парламента. Я не знаю, Ростислав, может, вы в курсе? Чем выдающимся в смысле экономики? Ну или хотя бы, ладно, юриспруденция этот человек прославился. Но юриспруденция я вам подскажу. В нарушении всяких регламентов этот товарищ по 10 раз ставил необходимые для власти проекты законов на голосование. Ну, да, это, наверное, сейчас считается неплохо. Спрытно, быстро. Как формуется зараз коалиция? Я думаю, что о политических. О сходствах речи сейчас не идет. Я думаю, что включен обычный механизм загона депутатов в блок провластный. А как это делается? Как и делалось раньше. Деньги раз и админресурс два. У кого-то есть бизнес, кому-то помогают его развивать, либо наоборот говорят о том, что он будет спокойно развиваться, этот бизнес. У кого-то еще есть какие-то слабые места. Я думаю, все в данном случае просто. Кілька депутатів говорять про те, що різні є способи впливати на позафракційних депутатів сьогодні. А, Ігор Луценко від батьківщини заявив про те, що пропонують дуже великі суми. Даважаючи на те, от зараз який розклад. То тому що зараз, як ми кажемо, новий виток відносно формування коаліції за рахунок позафракційних. Як ви гадаєте, це а, чимось завершиться реально? От зможуть 226 голосів якось нашкрипти, для того, щоб залишити дві домінуючі фракції народний фронт і блок Петра Порошенка, тобто розширити, розширивши їх. Знаете, Ростислав, мне думается, что одним из факторов, благодаря которому кого-то пытаются убедить, является то, что э, Нардепу объясняют, что иначе развалится парламент, иначе невозможно будет работать законодательному органу, а это досрочные выборы. А досрочные выборы – это обнуление э, возможности туда зайти всему БПП, всему Народному Фронту, всему тому, что два года управляла страной. Угу. Поэтому э, я думаю, что их и под этим соусом туда затягивают. Отвечая на ваш вопрос, скажу так. Э, вероятно, что получится, потому что э, традиции сильны, и, и админ-ресурс, и деньги, и страх потерять властное кресло, все вместе э, играет определенную роль. Одно, скажем так, в этом может радовать, это то, что это ненадолго.